И следующая участница нашего конкурса – Бондарь Светлана. Литературное объединение «Кедр», город Осинники. Номинация «Любовная лирика» и стихи для детей. Приготовиться Ирине Воробьевой. Встречайте, Бондарь Светлана. Мамина душа. Встану утром чуточку пораньше, чтобы мамочке мне не мешать, чтобы нагадать чудес побольше, на крылечко сяду мечтать. Руки протяну, и что до солнца, лучики затронут пусть меня, и до маминого до оконца приласкают мамочку любя. А еще я намечтаю много. Много так, чтобы хватило всем. От крылечка к вашему порогу, чтобы не было у вас проблем. Вы забудьте про свою работу и любите нас всегда-всегда. А по дому мы возьмем заботу и не уходите никуда. Скоро мамочка моя проснется. Я хожу по дому, чуть дыша. Ведь она потом мне улыбнется, мне же скажет: ты моя душа. Дуэт. Это было поздний вечер. Егор в ночи засыпал. Был холодный, пронзительный ветер, рядом дождь потихоньку стучал. Окна в доме той ночью не гасли, дождь за всеми любил наблюдать. Может, кто-то и будет счастлив, но сегодня дождь будет рыдать. Наблюдая за всеми домами, вдруг он взгляд обратил на окно. Там мужчина, коснувшись губами, дождь прильнул в голубое стекло. Он держал ее руки в ладонях, целовал, говорил много фраз. Перед ней он стоял на коленях, о любви ей шептал 100-й раз. Посмотрев на него, вдруг надменно, по квартире пройдя не спеша, говорила ему откровенно: не лежит в нем вовсе душа, что она не такая, другая, и ее никому не понять. Лучше буду одна, но такая. Он хотел ее было обнять. Двери с грохотом стукнули эхом и закрылись от них навсегда. Загремел за окном дом, гром со смехом. Все подумали, что ерунда. Небо темное, грозное смотрит, как мужчина бредет там один. Докурил сигарету и бросил. Дождь стряхнул с голубых седин. По скуластой щеке кровь стекала, и мужская скупая слеза. Он не верил, что она сказала, от стыда вытирая глаза. Дождь все лил, не хотел прекращаться. Лишь вдали был виден силуэт, исчезал, то вроде возвращался. Так в ночи растворился дуэт.